ужасно нравится здесь. Здесь очень уютно, здесь очень приятные, внимательные, очень интеллигентные люди. И к вопросу о том, нужно ли прививать что-то, я не знаю, жителям Калининграда, Светлогорска прививали ли. Потому что я человек, который всегда интересовался сам всем. Я согласен с тем, что классика – это всегда классика. Это должно быть классическое академическое образование, с которым потом что-то нужно будет делать. Да? Но я думаю, что насильно, конечно, талант не привьешь. Нужны условия для реализации таланта, чтобы человеку было интересно то, что он видит. И я думаю, что такие мероприятия и не прививают, а предлагают молодому человеку, что есть еще что-то, что было всегда и будет всегда, к чему обязательно нужно прикоснуться. Спасибо, что придете.